Итальянский режиссер Нанни Моретти намерен повторить свой каннский триумф 14-летней давности, и у него на это есть большие шансы. Его новая лента «Моя мать» растрогала зрителей. Фильм частично основан на биографии самого Моретти. Он рассказывает о режиссере, чью работу осложняют проблемы в семье, болезнь матери. Однако в картине главную роль играет женщина Маргарита Бай, а Нанни Моретти сыграл ее брата. После парада новичков в начале конкурса теперь на красной дорожке появляются именитые призеры фестиваля. Но в то время как лента Нанни Моретти тронула набережную Круазет, фильм Гаса Ван Санта провалился. Его освистали во время показа. Обладатель пальмовой ветви Гас Ван Сант удостоился исключительно критических отзывов. Его фильм «Море деревьев» показался критикам слащавым и полным клише. От этого ленту не уберег и звездный актерский состав. Картина рассказывает об американце и японце, которые хотят покончить с собой в лесу у подножья Фудзиямы, его еще называют лесом самоубийц. Однако в итоге оба передумывают и вместе пытаются выбраться. Oh, thank you.